В начале 90-х республика напоминала большую деревню. Разбитые дороги, нищета, голод и непроходящее чувство надвигающейся войны. За 3 года роль Ингушетии на Северном Кавказе заметно возросла. Журналисты, приезжающие на фронт в Чечню, пробирались в Грозный из столицы Ингушетии Назрань. Ни одному фронтовому репортеру правительство Ингушетии не отказало в помощи. Красный Крест, Врачи без границ, депутатские и правительственные комиссии все проходили через Назрань. Руслана в республике любят и боготворят. На протяжении 4 лет он остается первым в Ингушетии. Его непокорность раздражает Москву, а жесткость отталкивает от Аушева многих российских политиков. Кавказ – это своеобразное такое место на территории России, где в любое время можно задумать и в любое время можно разыграть так карту, что особо здесь какого-то огня и не нужно. Здесь все практически готово к тому, что при одном таком толчке, при одном таком возгорании полыхнет очень солидно и серьезно. Как, допустим, лежит керосин разлит на полу, и только остается поднести спичку. 1933 год. Административный центр Ингушетии Владикавказ передан Северной Осетии. 1944 год. Депортация ингушей и чеченцев. Совершенно секретно Народному комиссару государственной безопасности товарищу Лаврентию Берии докладываю, что к погрузке переселяемых чеченцев и ингушей было приступлено 29 февраля 1944 года. Всего было принято для конвоирования и отправлено 180 эшелонов по 65 вагонов в каждом. Срок пребывания эшелонов в пути составляет от 9 до 23 суток. Начальник конвойных войск НКВД СССР генерал-майор Бочков. После смерти Сталина в апреле 1957 года чеченцы и ингуши начали массовое возвращение из Казахстана на родину, в Чечню и Ингушетию. В 1991 году был принят закон о репрессированных народах, выполнить который оказалось практически невозможным. Из-за введенного руководством Северной Осетии ограничения прописки граждан ингушской национальности в пригородном районе города Владикавказа. Основанием такого ограничения явился тот факт, что этот район с 1944 года был заселен осетинами. В 90-м году во Владикавказе появляются листовки с призывами к войне следующего содержания. Осетия без ингушей. У ингушей достаточно золота для подкупа Москвы. Если этот процесс не пресечь, то через 75-100 лет Осетия превратится в Ингушетию. 13 августа 90-го года глава Северной Осетии Асхарбек Галазов в телевизионном интервью на вопрос, как вы воспринимаете факт выхода из КПСС Бориса Ельцина, отвечает: партия очищается. Августовские события 1991 года в Москве заставили осетинское руководство изменить свою позицию. Спустя несколько дней после путча в газетах появляются официальные заявления правительства Северной Осетии, гневно осуждающие действия путчистов в Москве. После развала Советского Союза в чем начали обвинять президента? Идет развал России, что Татарстан, Башкортостан, Тува, Якутия. Чечня уже тогда объявилась о независимости. Конечно, все в первую очередь кивали на Чеченскую республику, а потом объявляли все эти республики. То есть мусульманские, грубо говоря, мусульманские. Не мусульманские. Там Якутия, она же не мусульманская, Тува тоже не мусульманская. Просто регионы взяли на себя, берут на себя такие полномочия, которые ведут к развалу России. То есть это все идет борьба сил в Москве. Вот вам причина. Что обострение между президентом и Верховным Советом настолько далеко зашло, что здесь какой-то выход. Нужно показать, что власть за единость, за сохранение России, за все остальные атрибуты государственности. И все же знали, что настолько далеко зашли отношения президента с Верховным Советом и со съездом, что какое-то решение уже, наверное, скорее всего будет. Но надо иметь в запасе какой-то инструмент. Какой всегда в запасе инструмент? Где легко всего раскачать ситуацию? Вот он Кавказ. И тут вот вам подарок. Пригородный район Северной Осетии. В 1991 году избранный народом президент России Борис Ельцин приезжал в Ингушетию. Выступая в Назрани, он говорил: «Слава Богу, на этой земле нет войны. Я не дам в обиду братьев чеченцев и ингушей». Но прошел год, и началась бойня. Ингушский народ
условия первого президента России Бориса Ельцина. 1992 год. Северная Осетия формирует вооруженные отряды, состоящие из дивизии Дон, курсантов военных училищ, осетинского ОМОНа, гвардейцев, 2 десантных полков, а также из Южной Осетии в Владикавказ прибывают 500 добровольцев. Они хорошо вооружены и, что самое главное, имеют опыт ведения боевых действий. Свою подготовку цхинвальцы показали в первых же сражениях с ингушскими воинами. Общая численность осетинских ополченцев достигла 30 тысяч бойцов кадровой армии, оснащенной самым современным вооружением. 14 декабря 1992 года тогдашний замминистра внутренних дел России Анатолий Куликов заявляет: если в Осетии оружие у гвардии народного ополчения узаконено, то на другой стороне картина иная. Российский вице-премьер Хижа после телефонного разговора с Павлом Грачевым и Егором Гайдаром отдает распоряжение раздать осетинским ополченцам 642 единицы стрелкового оружия, автоматы, пулеметы, гранатометы и боеприпасы к ним. Кроме того, осетинам в срочном порядке передаются 18 боевых машин пехоты. Экипажи машин укомплектованы российскими военными. Таким образом, жители ингушских сел увидят, что их дома взрывают русские танки, и танкисты тоже русские ребята. Точка зрения многих даже офицеров, дислоцирующих здесь. Значит, я за всех, конечно, не могу сказать, но ребята, которые чисто я знаю, они, значит, говорят, что спровоцировали ингушей начать вот эти, раздел пригородного района, то есть, чтобы они конкретно спровоцировали их, чтобы они начали боевые действия. Дачный упор был расстрелян танками, а, значит, артиллерия применяла, значит, снаряды, которые запрещены конвенцией, они, как называется, как вот американцев было применено в Вьетнаме, шариковые бомбы. И я помню в Владикавказе, когда Грачев собрал руководство округа, когда он собрал, там с ним был были и с Генштаба, были из сухопутных войск, так они откровенно говорили: ну что там, Чечня, мы ее в пыль сотрем. В 92 году, когда я увидел на карте колонны, когда увидел задачи, которые не поставили, я сказал: вы куда нацелились? Вы же хотите войну на Кавказе развить. Я же говорю, там же миллионный народ. Ладно, говорю, вы тут 15 населенных пунктов стерли, а там что вы будете делать? Ответ был такой: да, ерунда там. Первый период ингушского восстания с 24 по 30 октября 1992 года и взятие власти ингушами в селах с их компактным проживанием в пригородном районе Владикавказа обошелся без массовых убийств, поджогов и грабежей осетинского населения этих сел. 31 октября 1992 года, после того, как стало известно о захватах и расстрелах заложников ингушей и о начале концентрации российских войск в аэропорту Беслан, имеющего статус международного, началось взятие заложников осетин. Это означало, что конфликт перестает носить локальный характер, и его последствия предсказать невозможно. В Москве это понимали, но делали вид, что ситуация под контролем. И действительно, контроль был. 31 октября 1992 года на Совете Безопасности секретарь Юрий Скоков принимает решение обязать Министерство печати и информации Российской Федерации, возглавляемое Михаилом Полтораниным, Всероссийскую государственную телерадиокомпанию, председатель Олег Попцов, и Первый канал Останкино, Егор Яковлев, принять меры по недопущению в средствах массовой информации, в телерадиовещании любых сообщений, провоцирующих эскалацию вооруженного конфликта. По сути дела, это означало введение жесткой цензуры по всей территории Российской Федерации, что соответствует объявлению режима чрезвычайного положения. Все подчинились, кроме Егора Яковлева. Он был снят со своей должности. На границу с Чечней пошли десантные войска, а в Назране внутренние войска. Здесь-то в Назране мы разберемся. Назрань это не беда.
Да, главное вон там. Оттуда надо войска убрать, эти десантные. Убрать с границы Чечни, потому что там и границы-то никогда не было. Как можно ставить там войска на границе Черноводской и Асиновской, когда вообще нет границы? И вы сейчас и вбили клин еще между ингушами и чеченцами. А потом сейчас войска уйдут, а мы тут будем разбираться. Еще одного, здесь в тылу дошли. Разбирательство по границам. Передайте мое заявление, что я осуждаю и протестую против такого решения. Со мной я все-таки тоже тут не бесплатное приложение. Или вы мне тут доверяете в этом районе Ингушетии, или вы мне не доверяете. Тогда пусть приезжает тут Ельцин сам садится и командует в Ингушетии. Говорил сегодня по телефону, с Рудским говорил. С ним говорили депутаты России, вот, которые находятся. Евтушенко, Селиванов, все говорили. Ну кто еще должен сказать? Вот мы тут еще менеджеру попросим, чтобы нам Рудскому, в смысле, Ельцину подсказал. И все, больше у нас выхода нет. Несмотря на то, что конфликт развивался между осетинской и ингушской сторонами, Совет Безопасности акцентирует внимание президента Ельцина на том, что истинная угроза исходит вовсе не от воюющих ингушей и осетин, а прежде всего со стороны руководства Чечни. Если же Совет Безопасности определил главным источником угрозы в регионе Чечню, так как та взяла курс на выход из Российской Федерации и стала создавать собственную армию, то тогда российские войска сразу надо было вводить в приграничную полосу между Чечней и Ингушетией, а не развязывать боевые действия в пригородном районе Владикавказа. За год до этих событий в Грозный уже пыталась войти российская армия. Вице-президент Александр Рудской требовал расправы над Дудаевым. Но безграничная власть Джохара Дудаева оказалась недостаточным прецедентом для вооруженной агрессии. Вскоре предлог все-таки был найден. Органы правопорядка и история рассудят, кто были те безответственные и бесчестные политики и здесь, в Ингушетии, и там, в Осетии, которые толкнули два народа к страшной кровавой трагедии и для того народа, и для другого народа. Естественно, было бы хорошо, если бы мы знали о том, что разгорится этот конфликт не когда он разгорелся, а, по крайней мере, на 5 дней раньше. А зачем же та власть нужна, если она ничего не знает никогда? Егор Тимурович! Вы знаете, вот самое легкое, это сейчас, используя вот эту вот тяжелейшую ситуацию кровь, еще раз постараться раскачать ситуацию и толкнуть людей еще раз друг против друга. Но это самая безответственная позиция из всех, какие есть. В ноябре 1992 года на экстренном заседании Совета министров Северной Осетии вице-премьер России Хижа официально озвучивает версию Совета Безопасности. Нет никакой другой угрозы, кроме той, что постоянно возникает со стороны Чечни, говорит он. Хижа подтверждает, что Ингушетия не представляет опасности для России, и на конфликт в пригородном районе закрывают глаза. Конечная цель предстоящей операции – Чечня. Отсюда и создание столь мощной наступательной группировки российских войск, оснащенной установками ГРАД, танками, артиллерией и штурмовой авиацией, что совершенно несоразмерно с задачей разъединения осетин и ингушей в пригородном районе. Ноября 1992 года части российской армии совместно с незаконными вооруженными формированиями осетин начали военную операцию по уничтожению ингушских сел в пригородном районе и депортации жителей. По завершении операции войска двинулись в Чечню, но были остановлены жителями чеченских сел, ставшими на их пути. Джохар Дудаев официально заявил о нейтралитете. Его войска заняли оборону на территории Чечни. Итак, первый этап завершился. Как это ни странно, но каждая из сторон извлекла из него определенную выгоду. Обиженными остались только ингуши.
Менее года потребовалось руководству Северной Осетии во главе с Галазовым, чтобы из рядов непримиримых противников президента Ельцина стать его союзником. Эта странная, на первый взгляд, метаморфоза объяснялась тем, что именно на Северную Осетию с ее развитым промышленным потенциалом руководство России сделало ставку. Осетия нужна России с ее урановыми, серебряными рудниками, свинцовыми и вольфрамовыми месторождениями. России также нужна чеченская нефть. В свою очередь, Осетии также был выгоден альянс с Россией тем, что механизм войны позволял бывшим коммунистическим структурам удержаться у власти. Он позволял расправляться с недовольными национальной политикой руководства республики и сохранял целостность территории. Противостояние было выгодно и российскому руководству, сделавшему из вчерашних оппонентов союзников, подкрепив этот союз штыками армии в надежде одержать военную победу над Чечней. И, наконец, это оказалось выгодно Джохару Дудаеву, сумевшему на волне национализма укрепить свои пошатнувшиеся позиции. Салам алейкум, Басот Бежери. Ханцу задвал шуан мугой. Примерно он уметтеди, он там бежал айбу, нохчи бы, Сирии бы, Азербайджанцыч бы, Кабардинцыч бы, Шевай кузавуша. Шаг дадут сюда, нистача, там будет сидеть уважи. This is the end, beautiful friend. Когда уже было решение о вводе войск в Чечню, это был конец ноября, я лично с президентом разговаривал, просил его принять меня на 10 минут. Я ему хотел рассказать о том, что произойдет в случае ввода войск. И то, что произошло, все ему хотел рассказать популярно. Все, что я не рассказал президенту, я рассказал на Совете Федерации по-моему, да, в декабре 1994 года. Совершенно секретно. Отбор и предназначение по мобилизационному плану на укомплектование войск гражданами, пребывающими в запасе, из семей бывших переселенцев, из числа калмыков, чеченцев, ингушей, карачаевцев, крымских татар, балкарцев, немцев, турок и других установленных в правах граждан производить в индивидуальном порядке, согласовывая эти вопросы с местными органами безопасности России. При этом указанный контингент не должен предназначаться в режимные, разведывательные, летные, радиотехнические части, части связи, а также в экипаже танков и в переменный состав военных и образовательных учреждений. Конец цитаты. Таким образом, отряды боевиков оппозиции Дудаеву укомплектовывались задолго до декабрьского 1994 года штурма Грозного. Оружие, знаете, как выдавали? Приходишь и говоришь, я в оппозиции Дудаеву. На, давай паспорт, на, расписывайся, получай гранатомет, иди в отряд такого-то. Они приходили, а потом на второй день убегали. А те люди, которые получали оружие, которые, значит, завозили, они что, не могли договориться? 2-3 машины налево. И неужели до сих пор неизвестны ни фамилии этих людей, которые занимались этим? Это же невозможно делать просто на каком-то местечком. Чего неизвестно? Все известно. Кто давал команду, кто колонны завозил и где, все известно. Так же, надо их обнародовать. Вы знаете, кто это, кто эти люди? Вы можете... Я знаю, что этим вопросом занимался там Котенков. Занимался Котенков, там был Цаголов, в это время замминнация. Он был там. Сейчас ходит действительно очень популярная версия о том, что в распространении оружия по Чечне имел прямое отношение Шахрай. И он знал и закрывал на все это глаза. Я не хочу как сказать... не знал? Не то, что знал. Ведь Шахрай и еще ряд ответственных работников администрации убедили, что именно с Натеречного района можно решить чеченскую проблему. Что есть какая этапность была? Первая этапность через Ингушей. С чеченцами? Нет, первая этапность была 92 год, через Ингушей пойти на Чечню. Не получилось. Вторая этапность, это, значит, через Натеречный чеченцев чеченцами. И вот этот ввод войск, ввод вооруженных формирований в ноябре 96 года. Ну и последний, когда через Ингушей не получилось, чеченцы не справились, и потом такую догму давили, да не воевать не умеют эти чеченцы, давайте мы сами эту проблему решим, и тогда уже пустили чисто армию. Главным идеологом первой и второй этапности вот, это был Шахрай.
И он до 94 года и начала 95 года главный идеолог он был. Потом его заменили на Егорова. Войска шли на Грозный через Ингушетию. Местное население, как и в 92 году, не встречало их цветами, но и было не в состоянии оказать сопротивление. Аушев требует от жителей республики соблюдать спокойствие, прекрасно понимая, что один неверный шаг, один шальной выстрел даст повод для втягивания в войну Ингушетии. В первые дни войны Ингушетия приняла на себя удар. В республику потянулись вереницы беженцев из Чечни. Аушева в Москве стали обвинять в том, что на территории республики создаются специальные лагеря для укрытия чеченских боевиков. До тех пор, пока будут говорить, что воюют с бандитами, с бандформированиями, до тех пор будут сами заблуждаться, заблуждать всех. Надо сказать откровенно, что практически воюют с народом чеченским. И солдаты это откровенно говорят. До каких пор вы будете воевать? Пока мы не уничтожим весь чеченский народ, мы будем воевать. Вот их открытая оценка. Это говорят и офицеры, это говорят и солдаты. Ну а мы знаем, что... Но это же психология войны просто. Это психология войны. Так надо сказать, что воюют, не наводят конституционный порядок. Идет война с чеченским народом. А вы вообще чувствуете какую-то ответственность за то, что вот здесь произошло? Вы все-таки вхожи во власть, вы вхожи в Кремль, вы вхожи в Совет Федерации. Я не чувствую своей ответственности. Если бы меня слушались, если бы не слушались, как, допустим, хотя бы прислушались к моим словам, если бы хотя бы анализировали, не считая, не делая других выводов, то я думаю, что для того, кто принимает решения, мои слова были бы не бесполезны. Российские политики не раз твердили о том, что Ингушетия, объявив нейтралитет в Кавказской войне, на самом деле его не соблюдает. Участие в грозненских событиях ингушей в конце 94-го, начале 95-го года окончательно убедило Москву в том, что ингуши не остаются в стороне, помогают братскому войнахскому народу. На заранее никто и не отрицал факт участия в боевых операциях в Чечне ингушских бойцов. Убедить весь народ не брать в руки оружие и не воевать против российской армии было невозможно. Я хочу вот что сказать. Истинную правду. Почему? Не потому что я на чеченской стороне. Я сам отношусь к России. Но я что хочу сказать. Вот этих пацанов посылают на войну. Ну так будем говорить, на мясорубку. Их на бойню в основном пускают. Вы же видели, там, которые горящие ребята лежат трупы. Их никто не забирает. Потому что их собаки едят, они лежат. Потому что если эти трупы узнают, что матери, что их трупы уже, сыновья умерли, как бы скажем, погибли, они, как вам сказать, забастуют и все такое, запрошут своих сыновей. Из армии заберут, одним словом. Из Северной Осетии постоянно приходили секретные донесения местных спецслужб о том, что на территории Ингушетии формируются боевые отряды чечено-ингушских сепаратистов. Поступали сведения о захвате ингушскими боевиками российской военной техники и поставках оружия из-за границ. Сведения не проверялись, но адекватные меры принимались мгновенно. Так, несколько месяцев назад в ингушский гражданский аэропорт в Слепцовске высадился российский десант и без предупреждения открыл огонь по прилегающим к аэропорту зданиям. В тот момент в аэропорту находились мирные жители, а десантники искали боевиков, которых там не было. Вспомните, сколько было всяких информаций. На территории Ингушетии базы боевиков, с территории Ингушетии поступает оружие, с территории Ингушетии там что только все зло идет с территории Ингушетии. Один даже руководитель силового ведомства очень просил отдельных политиков сказать о том, что он встречался с Дудаевым на территории Ингушетии. Для чего? Для того, чтобы передать президенту и сказать: вот видите, Борис Николаевич, вот Дудаев находится на территории Ингушетии. Вот надо против Ингушетии тоже вот эти все меры принять, такие же, карательные. И наши соседи, к сожалению, спецслужбы Северной Осетии вовсю давали информацию, дают информацию о том, что сейчас чеченские, ингушские боевики хотят войти в Северную Осетию и силой опять там решать какие-то проблемы. Если вы помните захват аэропорта, откуда пошло? Первый сигнал пошел с Владикавказа о том, что... что произошло? Везли груз, там фирма строит аэропорт. Они везли груз, их задержали в Беслане. И спрашивают: вы куда едете? Мы едем в Слепцовскую, везем оборудование для аэропорта.
Ну вот они доложили своим службам, ну и решили помочь нам. А как помочь? Звонят наверх, Слепцовска захвачен боевиками аэропорт. Командующий округом товарищ Квашнин принимает решение на десантирование, высаживается десант, глаза квадратные, люди стоят за билеты, там порядка 8 вертолетов летало. Начали штурм аэропорта, 3 раненых, потом... Ну штурм просто помещение, где были люди. Нет, высадились на площадке, потом в цепь развернулись и пошли на здание аэропорта со стрельбой. 3 ранили, потом поняли, что что-то такое здесь не то, потом грабанули там ларьки, утащили деньги, водку и вот ретировались отсюда. После этого случая армией было сожжено и разграблено мирное ингушское село Серноводск. И опять на территории Ингушетии искали чеченских боевиков. На взлетную полосу аэропорта в Слепцовске с вертолетов без опознавательных знаков неоднократно сбрасывались обезображенные до неузнаваемости тела погибших то ли российских солдат, то ли чеченских ополченцев. Скрываю, что 100% жителей Ингушетии против войны в Чечне, и они морально и оказывают помощь. Сколько здесь находится? Порядка, в самые тяжелые дни было до 120-130 тысяч беженцев на территории Ингушетии. Оказывали помощь, и сегодня оказываем помощь, и сегодня сделаем все. И мы, конечно, а как ты? От своего брата откажешься, что ли? Не откажешься никогда от своего брата. И я не знаю такого человека или такой народ, который от того, что ему стало плохо, и тут же отказаться. Но вопрос другой. Почему сегодня? Хорошо. С Чечней много вопросов. А здесь почему не решается вопрос? Почему не решается вопрос на территории Северной Осетии? В самый разгар войны в Осетии вновь встает вопрос пригородного района. Глава Осетии Асхарбек Галазов принимает меры по недопущению заселения района ингушами, изгнанными из своих домов. На Совете Федерации в Москве он здоровается с Аушевым, но не более того. Политический компромисс с Ингушетией, по мнению Галазова, невозможен, пока идет война в Чечне. И, наконец, связи Руслана Аушева с чеченскими полевыми командирами и роль посредника в мирных переговорах в глазах кремлевских политиков окончательно ставит Аушева в заведомо проигрышное положение. В этой войне нет ни победителей, ни побежденных. В этой войне есть убитые, искалеченные, разрушенные и по свету разбросанные люди.